У вас в резюме написано, что вы свободно владеете английским. Это так? Come on, Barbie, let's go party. А? Отлично. У вас есть возможность это показать, потому что наш переводчик заболел. Сейчас? Сейчас, да. Здравствуйте, Джон. Hello, Jack. Скажите, сколько долгосрочных контрактов вы готовы заключить с нашей компанией? С нашей компанией. Именно долгосрочных? Да. Не желтых, yellow. How many contracts can you... Что модальный глагол.